Андрей Усачев, гном и звезда. У речки стоял удивительный домик. В том домике жил удивительный гномик. До пола росла у него борода, а в той бороде проживала звезда. Не знал ни забот, ни тревог этот гном. Звезда освещала собою весь дом. И печку топила, и кашу варила, и сказки ему перед сном говорила. И гном с восхищением чесал в бороде, что было, конечно, приятно звезде. Кормилась она только крошками хлеба, а ночью гулять улетала на небо. Так шли потихоньку года и века. Но кончилась в доме однажды мука. И гном, распростившись насиженной печкой, с рассветом отправился в город за речкой. А в городе том не носили бород. Ха-ха, хо-хо-хо, стал смеяться народ. Вот чучело каждый ему говорил. И гном испугался и бороду сбрил. И на пол упала его борода. И тут же его закатилась звезда. У речки теперь есть обычнейший дом. Живет в этом доме обычнейший гном. Опять отросла у него борода, но больше к нему не вернулась звезда.